и каждого что-то мучает. Для некоторых мучительно случившееся вчера. Есть те, для кого мучительно чужое благополучие и долгие, одинокие, бессонные вечера. Есть те, кто не любит жен своих, стыдятся своих родителей, боятся чужого мнения, сомнительнейший испуг. И те, кому чьи-то слабости покажутся непростительным явлением среди множества явлений других вокруг. Но есть среди всех отчаянных и те, кого жизнь заставила любить каждый день и в горести, и в радости, и в беде. В глазах их простая истина и очень простое правило — не плакаться окружающим на тяжесть своей судьбе. И этих вот среди тысячи узнаю по взгляду нежному, по светлому тону в голосе, и в самый ненастный день они наполняют душу мне какой-то большой надеждой, как выросшая на пустоши январскую ночь сирень.